Главные функции легких с позиции традиционной китайской медицины. Несомненно, ключевой функцией легких является управление всей жизненной энергией ЦИ и дыханием, где легкие формируют так называемую постнебесную ЦИ вместе с селезенкой. Легкие трансформируют ЦИ из вдыхаемого нами воздуха, а селезенка трансформирует жизненную энергию из той пищи, которую мы употребляем. Именно поэтому и для того, чтобы чувствовать себя энергично, так важно качество воздуха и той пищи, которую мы употребляем. Также состояние легких влияет на состояние кожи, потому что кожа в традиционной китайской медицине считается периферией легких, и все, что происходит в легких, происходит и на коже, и наоборот. Легкие также считаются самым нежным из всех внутренних органов, и они легко подвергаются внешним патологическим факторам. Особенно легкие не любят сухость. Особого внимания легкие требуют к себе осенью, так как в сезон осени в природе превалирует элемент металла, который соотносится с сухостью. Он по своей природе отвечает за увядание, очищение и высыхание. Природа увядает осенью, листья сохнут также осенью в основном. И именно тут необходимо вспомнить, что легкие поражаются сухостью. И чтобы сухость предотвратить, необходимо укреплять селезенку, которая вырабатывает кровь и чистые жидкости. Потому что кровь необходима нам как главный увлажнитель тела. Не будет крови в должном количестве, у нас организм будет высыхать. Именно поэтому хорошо осенью употреблять то, что увлажняет тело. Это отвар солодки, тыква, финики, батат, картофель, морковь. Все, конечно же, должно быть в приготовленном виде. Это укрепит селезенку и защитит легкие от главного поражающего фактора – сухости. Также легкие существенно помогают сердцу в осуществлении кровообращения, потому что легкие управляют ЦИ, а сердце управляет кровью. А кровь – это плотная форма ЦИ. И если движется ЦИ, то движется и кровь, питая все органы живительной силой. Также легкие обладают и защитной функцией. Легкие рассеивают жидкости и защитную ВЦИ по всему организму, защищая от внешних патогенных факторов. Интересный факт. Чем больше волосков у нас на теле, мелких волосков, тем крепче легкие и защитная ЦИ, ВЦИ. Также ноздри являются отверстием легких, и если у вас хорошее обоняние и свободное дыхание, то легкие сильные, конечно же, если кашляние. Также работает и в обратную сторону. Ну и, конечно, легкие связаны с эмоциями грусти и печали, и если вы находитесь в депрессивном состоянии, в подавленном состоянии, есть смысл работать с укреплением легких через дыхательные практики и точки, которые находятся на меридиане легких. Главное это Лю Цюэ и Тай Юань. Точки все у меня на канале, и вступайте в мой телеграм-канал, я вам их все вышлю.